Так, итак, друзья, доброе время суток 7. Сегодня представляю очередное изделие. Нож бурдыка, конский волос, бычий хвост, кап березы. Вот такой вот красивенький, тоненький красавчик. Ну, вживую еще лучше смотреть, чем на экране. Вот такой вот. Сам доволен. Мастер редко бывает довольным. Он доволен по всем параметрам. Так, труда немало вложено, но все-таки получил отличный, надо сказать, отличный результат. Это насчет не только ножен, но и самого клинка. Открываем вот так, слушаем знакомый звук. Плюк. Вот клиночек у нас. Клиночек вот такой. До этого ребята жаловались в группе WhatsApp, что рукоять слишком длинная. Поэтому, учитывая их нарекания, можно сказать, решил уменьшить. Ну как уменьшить? Не так уж маленькая, но как разум. Благодаря этой округленности удобно даже так поработать. Че, металл нержавеечка Japan SUS 440S. Агрессивный рез. Желание клиента подровнял. Вот. Полировочка матовая. Что тут позитивного, хорошего? Тоненький клинок. Спуск прямой, и там, где лезвие, там очень тоненький. Ну и очень не очень, но эффективность прекрасная. Металл держит, клинок держится, крошится. Рубить, в принципе, можно. Ну, кому как. Пожалуйста, порубите гвозди, сучки и попрощайтесь с своими держатами. Ну вот, как на прошлом видео. Расскажу еще раз. Говорят, нынче кабаны, у кабанов кожа из войлока, а у лосей из гвозди. Вот так вот, обзорчик такой скромненький. Вот, можете заказывать. В чем разница между кожей и ножными бычьим хвостом? Разница большая. Цена тоже разницу имеет, да, конечно. Да, это и есть. Те, которые покупали, предпочитают бычьим хвостом. Почему? Плюс плавает. На воде вот так плавает буквально. На канале смотрите дальше. Внизу есть еще один плюсик. Аутентичность. И что подтверждает, что это настоящий якутский нож. Ну, не то, что там ребята пытаются сделать. Но с бычьим хвостом только якуты умеет пока что. Вот. По всему миру спрашивает, что-то как сделай, давай посоветуй. Объясняю таким людям. Для того, чтобы сделать настоящий якутский нож, нужно быть якутом.
скорее рождаться. Тогда и может и получится. Ну вот, конкретно интригованной ноте завершаю эфир. До новых встреч. Пишите.